И всем привет, дорогие подписчики. Сегодня мы будем играть. Работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была... Я уж знаю, где ты собаку уживаю. Нужно выбираться отсюда. Да. Да, еще давно. Что нам надо? Я забыл. Я это знаю, но что нам надо, я забыл. Угу. Так, тут чего нет? Угу. А, вот конечно, ключ. Нам только потом надо. Я уже забыл. Угу. Ладно, будем смотреть рекламу. Я сейчас. Вроде бы я посмотрел. А нет. Вот все. Ах ты. Нет, тут рядом лежала. Блин, как это достать? А, во. Я забыл уже. Давно не играл в метель. Твою же мать! Кто это зашел? Нужно поскорее вернуться в клетку. Согласен. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да не боюсь, не запали. Ага, пал меня. Все. Не смотрим на него. Вот зашел уже. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что так? Видимо, показалось. Фух. Готов. Посмотрим еще рекламу. Так, что, лифт или дверь? Дверь. Открыть. Так, надо вентиль. Он, может быть, тут? Так, здесь так. Стоять. А, так, так, это что? Там. Я давно в это не играл, господи. Так, 0. Выключить.
Так. Так, в клетку нам пока что не надо. Смотрим опять рекламу, потому что я забыл метель. Что я посмотрела рекламу? Вот это. Сейчас нам придется одно сделать. Твою же мать! Кто это там шумит? Никто не шумел вообще. Что, не забыл ничего? Надеюсь, я ничего не забыл, потому что если я забыл, то я сейчас... Ничего не было. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Фух. Шо ты в жопу пенч? Так. Понятно. Я забыл, что надо делать. Винт. Винт плюс винт. Что надо, я вообще забыл. Походу. Поход. Так. Включаем. Я забыл, что надо делать. Смотрим рекламу. Все вместе. 2. Ну, и давай. У меня времени нет. Ладно. Подождем. Так, что? Так. А мы выключим пока что. Вдруг он слышит. Или нет. Не знаю. Да надо как-то отодвинуть. Болт. Не подходит. Может быть, это как-то надо отключить, что ли? Не знаю. Так. Так, цепочка. Блин, я не могу это. Конец-то, блин. Так, это нам немного шумно, если сейчас. А, цепочку надо. Болт. На болт надо? Или что нам надо? А, я вспомнил. Так, картина это какая-то. Так, это у нас есть, осталось. Тыр. Хорошо, что капканов нету. Надо кирка. Я не знаю, что сделать. Что надо включить? Ну, давайте выбьем. Нажалка нельзя. Так, тут ничего нету, так, надо думать своей теперь головой.
маньяк еще сдаю такой, здорово, давайте, ничего не понял так. А, блин. Смотрим опять тогда экран. Угу. Вспомнил. Давно металл проходил. Твою же мать! Кто это там шумит? Хоть бы с коробкой еще зашел, был бы вообще... Спасибо большое, слышь? Это мне подарок? Да, это тебе. Вот ничего не было. Так, погоди-ка. Чего нет? Что-то здесь не так. Так, Видимо, показалось. Зачем? А, там мы открывали. Лифт включить. Угу. Я вообще давно... Там, короче, какой-то зайчик. Там голова зайчика. Там люк. Главное не умирать. А. Забыл. Теперь можно? Нет. Господи, я такой дебил. Так. Смотрим опять рекламу. Так, что я посмотрел рекламу. Я слепой. Мальчик. Всё. Теперь надо сделать, чтобы он зазвенел. Звоночек. Твою же мать! Кто это там шумит? Ну, кокай меня. А ну, живо открывай дверь. Короче, я... Попался! Я забыл.
Ладно, тогда пройдем. Хотя... Все, ты играешь. Мы, короче, поиграем в Toy Fighter. Короче, извиняюсь, это реклама гребаная опять вылезла. Вот камерамен, это мой телеграм-канал. Вот как вы, вот фотка, которую я вам говорил. Вот. Короче, я там заявил. Так, это видео, это. Вот эти вот 2 секретных видео. Я отмалю лицо. Это уже было давно. Это видео, это вот такие вот самые. На этом все. Всем пока-пока. Пишите в комментариях, согласны еще раз или нет.